И может действительно правильно говорить от его представителя, что раз его назначил президент, которого выбрал большинство украинцев, он его послал сюда. Может быть, из уважения к президенту мы должны его принять. Ну, как порядочный человека, не так. Поэтому, может быть, я, я вообще в этой партии никогда не состоял и, и не состою. Поэтому я не Поэтому, может быть, действительно, как вы здесь выступаете, дать человеку возможность показать себя. Это, это, не так, это не так страшно. Это не так страшно. Может быть, действительно, человек так, пришел сюда для того, чтобы навести порядок. Это мы сразу с вами увидим сам уже с первых дней его деятельности, так будем говорить. Поэтому я как представитель просто да, народа, представитель Кировоградки, Кировоград, житель просто хочу, не то что я поддерживаю, если вы хотите, ну пусть он уходит или что, но может быть действительно есть доля какая-то искра правды, дать человеку возможность показать себя, показать себя, кто он такой. И может быть потом будем извиняться перед ним. Может будем извиняться перед ним. Может а вот так покажет что настолько хорошо, что мы не перезимуем. Не надо перебивать. Может быть перезимуем зиму. Или, или может войну и все. Значит, у меня вот такая просто. Давайте быть более такими снисходительными. И не надо показывать, что вот такой плохой. Идеальных людей вообще нету и не будет.